Ну, здравствуйте. Я хочу рассказать вам о своей проблеме прошлой, как я от нее избавился. Зовут меня Сергей, я из города Кривого Рога. Долгое время употреблял наркотики, алкоголь, 11 лет. Сейчас, наверное, не похож, как бы там прикрепят фотографию еще мою, с того времени, как я употреблял наркотики, тогда вы сравните, у меня были очень большие проблемы в свое время, то есть от наркотиков. Я расстался со своей женой, у меня были, выносил вещи из дома, жил на улице, были проблемы с законом, милицией, то есть все сферы жизни мои, мое употребление затронуло. То есть у меня не было друзей, у меня были... все родственники от меня отвернулись абсолютно. Да, это было тяжело и трудно, очень тяжело. Я много раз пробовал лечиться, прошел через много центров, и религиозных и трудотерапия, и просто медикаментозным путем. Вот. Пока моей матери не посоветовали центр, выход есть. Я пришел, прошел там курс реабилитации в 2010 году. И вот я уже трезвый, 5 лет. У меня появилась работа, дом, семья, у меня двое детей. Я прикреплю вам фотографию мою сейчас, и ту, которая была в употреблении. Вы посмотрите на разительные изменения, которые произошли со мной. Я бы рекомендовал всем не останавливаться, не складывать руки, не опускать их, а пробовать и пытаться избавиться от этой проблемы. Потому что это болезнь. Это болезнь, и сами мы с ней не справляемся. Нам нужна только квалифицированная помощь. Я очень благодарен медицинскому персоналу, а также эдиктологам и соцработникам этого центра за помощь, поддержку и... В принципе, за то, что со мной произошло и почему я стал на путь выздоровления. И э, вот уже 5 лет. 5 лет для меня этому ну, цифра нереальная. Не потребляю наркотики и алкоголь. Э, я не знаю, что делают именно там, что помогает это Ну, наверное, просто отношение человеческое к нам, наркоманам и алкоголикам. Я им очень благодарен этим людям. И, и наверное, всю жизнь буду им благодарен за то, что имеют. Это только благодаря этому центру. Только благодаря тому, что со мной сидели, занимались люди, объясняли мне, делились своим опытом. Вообще я очень благодарен еще городу Полтаве и его ребятам. Да. Я не знаю, для меня Полтава это стал новый этап в моей жизни, и центр выход есть. Это, ну, это все для меня. То есть я очень им благодарен. Ну, на этом все, наверное. Спасибо вам, что послушали.